Один мальчик по имени Том очень гордился своим отцом, ведь его отец был охотником на сиреноголовых. Про его отца телевидение снимало сюжеты, и он был настоящим героем. Том мечтал, что когда он вырастет, он тоже станет охотником на сиреноголовых. Однажды вечером отец позвал его к себе и сказал ему, что рядом с их домом в лесу видели небольшого сиреноголового, и что, возможно, это детеныш. Отец спросил у Тома, готов ли он пойти с ним и его коллегами на охоту. Том был счастлив, ведь это была настоящая охота на настоящего сиреноголового. Вечером следующего дня Том и отряд во главе с его отцом отправился в тот самый лес, где видели детеныша сиреноголовых. Через несколько часов отряд смог наткнуться на следы сиреноголового, а еще через час они смогли его выследить. Тихо, не издавая шума, отряд разделился на маленькие группы и окружил детеныша сиреноголовых. По команде все охотники стали кидать веревки, и через несколько минут сиреноголовый уже лежал связанный на земле. Отряд сообщил властям, что они поймали сиреноголового детеныша, который был всего 4 метра в высоту. Для его транспортировки требовалась специальная машина, которую нужно было ждать ночь. Детеныша сиреноголовых приковали цепями к самому толстому дереву. Отряд разбил лагерь вокруг этого дерева. Охотники решили держать караул по очереди. Том лежал в палатке с отцом, который крепко спал. Сам же Том не мог уснуть, так как был слишком возбужден после охоты на сиреноголового. Одна мысль не давала ему покоя. Если есть детеныш сиреноголовых, то, наверное, где-то рядом есть сиреноголовые родители, которые его ищут. Поняв, что уснуть не получится, Том вышел из палатки. В эту минуту его внимание привлек шум в кроне дерева. Он поднял голову и увидел, как из-за дерева к нему высунулась огромная рука и схватила его. Том попытался закричать, но рука сжимала его так сильно, что он с трудом мог дышать. Он не понимал, кто это мог быть, но в эту минуту рука подняла его высоко вверх, протащила сквозь крону дерева, и он увидел пасть гигантского сиреноголового. Том понял, что сейчас ему откусит голову. Он зажмурился и стал ждать гибели. Но сиреноголовый не спешил его есть. Открыв глаза, Том увидел, что за спиной сиреноголового, который держал его в руке, стоит другой сиреноголовый. И тогда Том догадался, что это были родители того самого сиреноголового детеныша, которого приковали к дереву. В эту минуту отец Тома проснулся и увидел, что сына нет в палате. Он стал искать его и спрашивать у остальных, но Тома никто не видел. Отец стал кричать и громко звать Тома по имени. Том видел с высоты, как внизу бегали люди и кричали: «Том! Том!» Но он не мог им ответить, так как по-прежнему был крепко зажат в руке сиреноголового, который был отцом похищенному детенышу. Спустя какое-то время отец сиреноголовый стал двигаться в сторону лагеря. В эту минуту охотники увидели его и нацелили на него свои ружья. Но в тот же момент сиреноголовый ослабил свою руку, и Том смог громко вздохнуть и закричал, чтобы охотники не стреляли. Отец Тома был в шоке. Он понимал, что его сын в плену у сиреноголовых, которые пришли за своим сыном. Сиреноголовый вышел на середину поляны и вытянул руку, в которой держал Тома. И все охотники ахнули, потому что увидели сына главного охотника. Второй сиреноголовый, который был матерью, как понял Том, вышел на поляну с другой стороны. Из сирены сиреноголовой матери стали раздаваться разные звуки. Это были голоса радиоведущих. Переключая с волны на волну, сиреноголовая мать по одному слову выдавала разными голосами ведущих, что они пришли за своим сыном.
Охотники собрались в кучу и стали обсуждать, как им быть. Стоит ли им отдавать похищенного детеныша сиреноголовых? Каковы шансы, что после того, как они его отпустят, сиреноголовый отец отпустит сына охотника живым? Отец Тома вышел на поляну и стал знаками показывать, что сначала сиреноголовый должен отпустить Тома. И только после того они отпустят их детеныша. Сиреноголовый мать и отец тоже начали переговариваться на радиочастотах. Они тоже боялись отпускать Тома. Они думали, что как только они его отпустят, военные откроют огонь. Они видели, что у охотников есть не только ружья, но еще и огнеметы и другое опасное для сиреноголовых оружие. Сиреноголовый отец поднес мальчика к своей пасти в сирене. Отец Тома вздрогнул от ужаса. Он подумал, что сейчас сиреноголовый съест его сына. Он перебирая в голове человеческие слова, сиреноголовый через сирену стал передавать Тому разные обрывки фраз, из которых Том понял, что его просят помочь. Мальчику было очень страшно, но он кивнул в знак согласия. Сиреноголовый медленно опустил Тома на землю и разжал корявые пальцы. Том побежал к отцу и обнялся с ним. Сын стал говорить отцу, что нужно отпустить детеныша сиреноголовых, чтобы его родители смогли забрать его. Но глаза отца налились кровью. Никто не смеет похищать его сына и диктовать ему условия. Он скомандовал своему отряду, и охотники открыли огонь по сиреноголовым родителям. Сиреноголовые поняли, что их предали. Они начали топтать лагерь и переворачивать машины. Они пытались пробиться сквозь пелену пули огня к своему сыну, но не смогли этого сделать. Отец позвал Тома. Он велел ему бежать к машине и принести ящик с патронами, так как их запас уже заканчивался. Он кинул ключи Тому и просил его поспешить. Том бежал к машине, но понимал, что это неправильно. Он подумал, что это подло предавать сиреноголовых, которые просто хотят забрать своего детеныша. Мальчику было обидно, что отец так поступает. Ведь сиреноголовые его просто похитили, а не убили. В этот момент Том увидел, что в связке ключей есть и ключ от замка, которым был прикован детеныш сиреноголовый. В эту же минуту Том побежал к дереву, где цепями был прикован детеныш. Подбежав к дереву, Том остановился на 1 минуту. Он понимал, что в этот самый момент предает своего отца, но его сердце подсказывало ему, что он поступает правильно. Он решительно шагнул вперед и вставил ключ в замок, чтобы освободить прикованного детеныша. В это время отец Тома и его отряд стреляли в сиреноголовых отца и мать и ждали, когда Том принесет коробку с патронами. Но его все не было. Когда отряд понял, что стрелять больше нечем, они стали искать глазами Тома. То, что они увидели, их шокировало. Том шел по поляне и держал за руку сиреноголового детеныша. 2 ребенка шли в центр поляны к воюющим родителям. Сиреноголовые перестали крушить лагерь и топтать машины. Они увидели, что человеческий детеныш оказался порядочней своего отца. Он смог остановить стрельбу и освободил их сына. Том и детеныш сиреноголовых остановились в центре поляны между враждующими сторонами. Том смотрел на своего отца, а детеныш сиреноголовых на своих родителей. В эту минуту глаза отца Тома наполнились слезами. Он понял, что нет ничего важнее в жизни, чем его сын. Он бросил ружье и поднял руки вверх. Сиреноголовый отец склонил голову в знак примирения. Сиреноголовый детеныш положил руку на плечо Тома, а Том положил руку на колено детеныша, потому что мог дотянуться только до колена. Через минуту они разошлись в разные стороны. Детеныш пошел к своим сиреноголовым родителям, а Том пошел к своему отцу. Он обнял его и сказал, что больше не хочет быть охотником на сиреноголовых.